Лунная вода, над никами на луне, где стиснуты они еще лежат, чтоб встать потом, самих себя огромней. Те города, которые запомним, уже в противотанковых ежах. Тяжелая вода, пока не испарилась, чтоб медленно проплыть над головой к тем городам, не сдавшимся на милость, пропеллерами не дооперилась грядущая эскадра и конвой. Последняя вода, когда уже оставят до самой схватки потуги и дряня в городах. Среди опозных стали чужая смерть расхожими местами горит единособственно. Давно замечено не мной, что проще умирать весной, как ты с разломанной грудиной, как ты со вскрытой грудной. Молчи, набравши ледяной, там, где река горчит продаленной, пускай недолгую продалином, мы убивались медленной. Но скоро свинемся родной, и наравне с простой людиной я тоже отойду единому по воспитанию. Я видел Азию змею, лежащую на камне гретом, спит, доченька моя, об этом не дай Господь тебе спою. Я видел Азию в броске, гнилушками зубов наружу, в Бишкек ее кишок на ужин с чужим оружием в башке. Я видел Азию в апреле, где шли по улице втроем, те, кто потом обфонарили и полегли под фонарем, где тень ложилась на броню у ног узбекского солдата. И дай мне Бог того заката, когда тебя похоронил и белые птицы яйцом. Пускай меня потом глотают между Россией и Китаем, лежащим полукольцом.